Всем привет, с вами Саша Пауки. Ой, Саня. Сегодня мы будем, ходить по ЗБшкам. Точнее, по одной. Я тут не буду ходить. Ну давай. Блять. Что-то поменялось. Деньги ищешь? Заебись пол. Вообще. Похуй. Что будет? Ничего нету. Тут туалет. Я срать хочу. Ага. Пошли на второй. Что нам будет? Я хую. Мы на второй поднимаем. На втором. Давай сюда. Давай туда. А что с нашей дверью? Что с нашей дверью? Что за... А что за хуйня? Это не так. Это не то место, где мы умали. А что тут все обратно поставлено? Это не то место, блядь. Не на третьем башне. Точно. Блядь, забыл. Вспотел. Жарко. Еще срать хочу. Туда, типа. Чувак, потуда идем на трамплин. Чтоб не ходили. Тут ничего нет. Да нет, кит. Да нет, кит. Некит Панфилов. Его фамилия ВКонтакте Панфилов. Да, это те самые, по-моему. Да, нет. Мы на третьем. Пошлите дальше. Мою дверь вы разъебали. Долбоёбы. Сам закрыл. Долбоящая хуево. Дверь мою ёбнули. Куда я сюда? Кто-то насрал. Блять, пиздец. Чё за синяя хуйня какая-то?
что всяких пидорасов не существует. А? Ну, кого там пиковый там, блин. Похуй. Это хуй. Пил. Кто закрыл? А, там это. Тут нихуя путного. На, подержи. Тебе на дверька. Там мы создали такую дверь. Заебись. Ну, это мой носок, кажется. Вот наша база, ёпта. А где дверь? А, двери нету. Это мы все накидали. А что он сейчас так делает? Вот здесь все валялось. Вот тут. Они там. Некий. Там хуйня какая-то. Смотри. Вот эти доски не там лежали, а тут. Что они там делают? Да, Подержи на. Я пасу. люди еще были. Где-то так поделаю. Ну, что они там? Мы там были. Ты сейчас Да. снимай. Я устал. Ага, устал, блядь. А потом пойдем искупнемся. Маски, блядь, идти, ты чё? Реально потно. Это когда менты будут, маску надо одевать. М? Менты и маску одевать надо лучше. Нихуя. Я еще болячку, блядь, на ебальнике. Ты побежал. Я еще на ебальнике болячку разорвал. Блять. Подержи пока. Вам нужно его сделать. Видите, я ему шею раскрасал. Пошли. На, камера. Все. Не знаю, можно еще немного покрыть. Погамать. Под камерой. Ты чё, он сломался? Скажи, он сломался? Не, Ну, он закрывает. ищи большой камень, блядь. Вы при мне лезвие и будем. Тихо. Тихо. Ты нахуй фонарик включил. Тихо. Нет. Нет. Сука. Я сейчас сниму.
Мгм.